ту и первую форму, вот эту вот, то, что мы начали утром. Сразу вот этот вариант, проговариваю, он универсальный, я имею в виду сплетенные пальцы. Для одноименных позиций, в некоторых случаях, вот здесь тоже это возможно. Второй вариант, это вот такой. Рука на бедре вторая. Утром мы делали сплетенные пальцы, сейчас давайте вот с этим вариантом. Круг открывающий. Фэн и люй. Руки просто поддерживают, то есть не боритесь руками. А усилие рукой или ногой? Ногой. Люй ногой? Конечно. Вот люй ногой. Вот пен ногой. Будем здесь. У меня ты можешь проломать, да. А теперь со всей силы дави. Смотри, нет, дави. Я проворачиваюсь. А теперь смотри, вот этот рычаг, как раз я колено сейчас согнул, носок поднят, да. Теперь начинаю носок опускать. Хорошо держи. Видишь, что происходит? Да, вверх смотрит. Да. Вот почему. То есть это не сложнее, это наоборот стопа прощает. Да. Вторая рука на бедре. Ну, хорошо, сейчас пошел. Движение наружу заметно. Да, вот такое. Да. У меня Олег 54 тысячи должен. А у тебя? 55. 56. Мы боремся. Ну, как бы байбу. Давай, выставляй ногу на байбу. Наружу, нога. Да. Извините. Длина такая же, как гунбу. Видно? Да, то есть как носок открыт наружу. Давайте с этой формы начнем, с этого положения. И теперь закрываем таки вовнутрь. Давай. Это сложнее. Пальцы открываются? Носок тоже поднимается, но не так сильно здесь. Да, больше на меня напирайте, хватает напирать. Так нога развернута, да? Да, вот. Да. И колени работают по ни. Чэньсы ни. Вот такая амплитуда должна быть. Вот как раз руками можно поддерживать. Если партнер теряет равновесие, вы его наоборот поддерживаете, а не выталкиваете. Чтобы руки тоже немножко помогали. Приступаем. А второй разноименный. Как во второй. Вот теперь, вот из-за того, что... Да, и второй отставляем теперь. На длину примерно гунбу. Один закрывает, другой открывает. Конечно. Теперь пальчики только сплетенные, потому что разноименные варианты только вот так. И смотрите, у нас получится сейчас 4 варианта. То есть сейчас вот я наружу, а он вовнутрь, потом на эти же ноги наоборот. И потом еще на вторые, соответственно. Понятно, да? Поехали. То есть он сейчас, ну видно же, да, я закрываю, он открывает. Ну, все то же самое. Стопа у кого открыта наружу, тот делает закрывающий круг. У кого стопа вовнутрь смотрит, тот делает открывающий круг. Также стараемся округлость добиться, чтобы не было сильно таких зубчатых колес. Но давим довольно сильно. Вот. Носочек также на откате приподнимается. Все, пробуем. Смены сами. А потом этой же ногой в обратно. Потом можно поменять ногу, чтобы отдохнули те ноги. А потом все то же самое. Ну, смотрите, давайте так, чтобы дурацких вопросов все время не задавали. Сейчас выставь так же, как было. Смотрите, раз. У меня наружу, у него вовнутрь. Меняем. Два. Ногу меняем, ну, чтобы отдыхали. Да. Два. Теперь он ставит наружу вот эту ногу. Да. 3. Меняем. 4. Все, 4 положения получается. У всех должно быть 4 положения.
Поехали. На коленке должна работать, когда что-то делаешь. И передняя и задняя крутит. В реальности не прямо так, да? В реальности там какая-то одна колючка, раз, ногу. Не тазом, а колесом. Был удар, само движение ноги. Вертикаль, поясница, копчик под себя, лобовой Или корпус. вот это, да? Какой таз? Раз. А крутится кто? А крутится. Давление. Из коротких в ногах. Ой. Да у меня еще.